Этот автомат не то что в руках не держали, большинство военных о нем и не слышали. Их собрано меньше 2 десятков, но они уже снискали славу оружия 21 века. Сейчас, выходя на боевое задание, морской спецназ вынужден брать с собой сразу 3 вида оружия. Для подводной стрельбы, для ведения боя на суше автомат Калашникова и подствольный гранатомет к нему. Теперь эти же задачи можно выполнить одним оружием – автоматом двусредным специальным. Соединить в одном сразу 3 пока не смогли нигде в мире. Тульскому КБП потребовалось 4 года на разработку. В итоге получился не столько автомат, сколько целый стрелковый комплекс с рядом преимуществ. В его основе автомат А-91, который, как и новое оружие, детище Василия Грязева. Двусредный автомат стал легче предыдущих моделей, заметно короче знаменитого Калашникова, а значит более удобный в бою. Для специальных операций предусмотрены прибор для малошумной стрельбы, аналог всем известного глушителя, коллиматор, оптический прицел, есть и подствольный гранатомет. Главной особенностью внешнего вида автомата, скомпонованного по схеме Bullpup, это отсутствие приклада в его классическом понимании. Рукоятка управления огнем впереди магазина. И именно расположенная в центре масс оружия. Благодаря решению техническому, исключающему вредное воздействие истекающих пороховых газов вблизи лица стрелка, и вкомпонованный, встроенный подствольный гранатомет, все это позволяет обеспечить идеальный баланс оружия. Центр масс его в самом деле находится в районе рукоятки управления огнем, и поэтому оружие становится очень послушным. Его предшественник стоит на вооружении уже 30 лет. Стреляет только в воде нестандартными патронами. Их длина 150 мм. Тульские инженеры совершили прорыв. Научили автомат в воде стрелять патронами штатного калибра 5,45. К оружию сделали и универсальный магазин. Заставляет это двигаться пулю также пороховой газ, который возникает при воспламенении пороха. Правда, порох используется специальный. Еще вчера эти кадры были секретными. В испытательном стенде условия максимально приближенные к боевым. 6 тонн воды, давление как на глубине 20 метров. Прицельная дальность стрельбы почти 30 метров. Человеческий глаз даже не в состоянии разглядеть, куда долетает пуля. Автомат одинаково хорошо стреляет как в воде, так и на суше. Попасть в цель на суше можно из 600 метров. Новинку Тульского КБП лично оценил глава государства Дмитрий Медведев. Двусредный автомат верховному главнокомандующему показали во время учений «Запад-2009». Разработка вызвала немалый интерес, потому сейчас готовят госзаказ на закупку автомата нового поколения. И в ближайшее время он станет на вооружении в российской армии. Впервые в мире. Наталья Епрынцева, Вадим Рыженков, ТВ-центр Тула.